Печку подкинул, одна полена дымит. Тулан так и не вернулся. Хотел накормить перед уходом, но не пришел. И я его ждать не стану. Догонит. Ну, он где-то, наверное, по дороге ходит. Потому что по целине невозможно. Сейчас последний раз с окна я видел, когда завтракал. Он где-то вот следы. И как короткий буран он идет. А вон туда, куда-то он ушел далеко. Вот. Борозда такая осталась от последнего. Или там что-то рыжий. Или нет, это от дерева. Или собака-то им моя. А, блядь, точно. Альбатрос там стоит. Это линолеум рыжий. Сразу не понял. Так. Ну все, идем. Вот он стоит. Самая лучшая техника в мире. Бездельник. Оказывается, с характером. Не захотел и просто встал. Вон там лает. Охотится план. Где-то в тех лесах. Разминулись мы с ним сегодня. Слышно, как лает. Посвистел, не знаю, придет или нет. Короче, на белку там лает. Там кроме белок никого нету. Так. Ну что еще добавить? Добавить нечего. Все, видите. Видите сами. Но экономичный, ребят, поверьте, вот по экономии. Сегодня сколько вот потрачу, еще вам я озвучу в конце видео, в конце похода. И жалко, конечно, что вот не смогли заехать. Не буду ждать его. Он долго там, может, будет. Нет, не буду ждать. Пойду. Если что, догонит. Нет, так, подождет у избы. Он по своим делам ушел, лает кого-то там. Смотрите, какие следы. Как лесенка получается. Пипец. Все так изменилось. Плотность снега. Вон как все. Не скажу, что много. Очень глубоко проваливаешься. Но все равно есть такая вот усилие, тяжесть ходьбы. Ходил, когда на вторую избу. Блин, на 100 раз легче было идти. Один капкан уже там закрыл. Он там на повороте. Первый капкан. Сейчас уже на подходе на второй капкан. След. Ага, рябчик. Ага. Он там нырнул, короче, оттуда. Чух. Здесь вынырнул. Птичка. Вот так потихоньку и приходится идти. Не разгонишься. Ну так, нормально. Терпеть можно. Но сантиметров 15 даже. 15 уже снега. Ну, вообще плохо держит. Скорее бы уже наст. Скорее уплотнился бы все это дело. И хоть нас здесь на мотособаке гоняй. Хоть где. Когда нас будет. Без разницы. Хоть везде. А сейчас он даже и метр не поедет. Ребят, дошел до 4-го капкана. Блядь, не надо даже спускать. Все уже с работкой и без привады. Здесь, короче, по тропам
где у меня капканы, лиса ходит, наверное, и все вот эти привады съела и ушла. Даже следов их нету сейчас в данный момент. Но почерк его у лисы. В общем, это 4-й капкан. Получается, ну да, вот два сработки пустых и без привода 3 капкана. Вот так вот. И дальше, наверное, так же и пойдет. Тулан, в общем, не догнал. Тулан, не знаю, где он. Если он будет по моей лыжнейке, ему будет очень тяжело. Просто ему очень будет тяжело. Посмотрим, догонит или нет, или дождется у избы. Лучше бы, конечно, у избы дождался. А я пока пустой иду. Самое главное, даже капканы не надо, как сказать, ну, закрывать. Лиса все закрывает вместо меня, блин. Хитрый лис. Тяжело ходить, между прочим. Основной уже прошел. Так, подожди. 1, 2, 3. 5 капканов надо примерно. 5. Вообще, ребят, пустую иду. Все приводы съедены лисой. И большинство капканов просто закрыты уже. Там немножко поснимал на 2-й канал. Там бла-бла-бла поговорил. Будни Олега называется. Кто новый подписчик, можете в описании координаты все найдете там. Подписывайтесь. Смотрите. Здесь такое сырое место. Там такой бугорок, вот, сосновая. Вот, ну, блин, знаете, вот, такая полоса. Буквально, наверное, от силы 15 метров. Такая полоса идет почему-то. Здесь, вот, смотрите, береза и ельник. Там полоса, сосновый лес. Дальше опять старица и опять елка. Вот почему-то вот здесь именно вот сосны вышли. Полоса. Вот природа, блин. Щеет. Щеет как хочет, блин. А тут очередной капкан у меня. Ну, если привода бывает, знаете, сейчас расскажу. Капканы у меня примерно вот на такой высоте. Вот сейчас, если смотреть, вот где-то вот так, если по снегу. Не надо так высоко и ставить, между прочим. Чем ниже, тем лучше. Понятное дело, там. Но самое главное, чтобы когда висит куница, до земли не прикасалась. А то, что, вот, скажем, некоторые говорят, поднимется, там, выше сделаете, там, мыши не залезут. Они лезут, они везде залезут. Они залезут куда хочешь, по веткам и перепрыгнут из одного дерева там. Но они такие шустрые, кушать захотят там, они все равно выход найдут, там залезут. Вот. И у меня примерно, ну, высотой 1,5 метра, наверное. А в некоторых местах приводу я повесил выше. Ну так висит у меня, чтобы куница только смогла приводу взять именно через капкан. Только через капкан. И вот когда у меня привода висит на 2 метра высотой, вот там лиса оставляет. Он не может дотянуться. А мыши-то залезут, не волнуйтесь. Вот. И в общем, а все остальное, что вот на 1,5 метра, блин, да, вот, ну, вот здесь то же самое. Вижу, что капкан закрыт, во-первых. Во-вторых, ни одной приводы нету. Почему он хоть лапой не залетает туда? Да, закрыт. И приводы нету. Я даже и подходить не стану.
что ли, осталось. Да нифига, веревка там только висит. Все. Только веревка. Все съедено, блядь. Ну, вот если посмотреть, вот примерно вот в таком расстоянии у меня капкан там сзади кадра. Ну, идем дальше. Первый раз, между прочим, так вот, чтоб все подряд. Ни одной не пропускают. Прям по тропинке идет и все. Ну, пройдет там все, съест он на сутку уже наестся. Есть этот, блин. Вот, пожалуйста, дровишки лежат. Бери, не хочу. 1000 кубометров просто вот ниют. Ни на какой технике не подъехать. Ладно, если ничего не будет, ребят, встретимся уже на дороге. Откуда взлетел? Рябчик был. Первый рябчик. Один. Вот, ребят, конкурент. Он объявился. Туда пошел. Вообще свежие следы. Вообще вот, ну только-только горячий след. Только что прошел. Тут у меня капкан стоит, вот, жердь. А следы вот они прошли. Вот. Принюхивается. Между прочим, привада тут еще была. Ага. Обходит. Осторожный. Тулан лает, он в той стороне. Я прошел вот так. А он набуранится вроде. Сейчас понял, что он меня потерял. А идти глубокий снег он не может. И вот там он лает. Не знаю, где мы с ним встретимся. Хрен пойми. Может, и за мной еще пойдет по лыжне. Мне хотелось бы, конечно. Так. Вот он. Дорога вон. Дошли. Сейчас будем шуровать уже по буранице. Собаку не видел, не слышал. Идет. Белка. Тут лиса ходила. Вот так. В общем, пустой. Ни одной куницы тут нету. Не попалось. Все капканы закрыты, блин. Вот это да. Натворила лиса, конечно. Что делаешь? Ого, ребят. Буранится по реке. Кто-то прям по реке катается. Двулыжный снегоход тут. Широкие вот эти следы. Тулана пока не встречал, не лает нигде. Не догнал ничего. Вот, ребят, лисьи следы, куда вышли. Выше изба. Выше избы-то есть. И потом по буранице, не знаю, в какую сторону ушел. Там я видел, вам снимал возле капкана. И здесь он вышел. Так, дошел до лыжни, где я заходил в лес. Следы посмотрим. По лыжне он не пошел. Значит, он в избе, ребят. У избы должен быть. Да, он по лыжне не пошел. Не знаю, где он лаял, но отчетливо я хорошо слышал громкий лай.
С избы так ясно слышно, что ли, что-то. Ну и отлично. Будем ждать, что он будет встречать нас. Тут, короче, он бегал туда-сюда. Потерял Олега. А, видно, по лыжне уже ходил. Интересно, где он? Так, первого бездельника вижу. Вон он стоит. Ни на сантиметр не сдвинулся с места. А второй где он? Самый главный мой бездельник. Не вижу. Вот такие дела. Застряли сегодня. Что-то не вижу я его. Не вижу собаку, ребят. Ладно, нет. Неужели он в сторону дома пошел? Если так будет, ребят, все, хана. Если один раз он самостоятельно домой пойдет, удачи потом не видать. Нету его. Но запах дыма есть, дверь открыта, значит хозяин здесь. Куда он мог уйти? Ё-моё, бля. Думал, лежит там. Нету его предбанника, я его не вижу. Ну-ка, блин. Так. Пипец, собаки нет. Я его слышал, лай. Он, видать, крикнул мне, я, говорит, пошел домой. Собаки нету, ребят. Как так может быть, блин? Ой, бля. Очень хреново будет, если он домой пойдет. Все, потом мне не исправить его. Бля. Почему так, а? Нету его? Подождем. Да, и, наверное, я раздеваться не стану. Сразу на заречье схожу. Чтоб потом, как сказать, сразу схожу. Да. А то разденешься, отдыхаешь, потом опять одеваться сходить. Не, я сейчас схожу. Вон туда заречье. Дело спускаться. Ай, ребят, вот это поворот. Он застрял, он не может подниматься. Лох, он не может подниматься, ребят. Собака-то здесь, оказывается. Вот это да. Тула запыхался, он не сможет подняться. Он беспомощный там. Он спустился где-то. Смотрите, сколько уже натоптал там. А вот это да. Не лаял ничего. Тулан. Как так, а? О, бля! Ой-ой-ой. Из-под ног я землю потерял. Фу, бля. Сейчас, Тулан. Спасем тебя и себя. А? Он не может подниматься. Лох, Тула. Как я тебя понимаю. Вот так и может погибнуть собака. Реально. В реальности. Блядь, все, в ногу зашло вообще снега. Вот так погибают и собаки, и звери. Вон, смотри. Снег глубокий. Сейчас спасу я тебя, Тула.
Спасатель идет к тебе. Говорите, альбатрос не сможет там ехать, там беспомощный. Он даже собака даже на мост садится, не может подниматься. Кобель, сильный кобель. Ой, бля. Сейчас туда. Мне еще за капканом надо сходить. Но, лохта. Ой. А мы на ловы. Застрял. Капитально застрял. Бедолага. Лох. Он обещилит так не сможет. Это тот же поход, ребят, который был у меня в прошлом году, наверное, я вам показывал, когда за мной он шел. Ох, сейчас упадем. Ой, Тулан. Смотри, что творится, блин. Тулан. Бедолага. Я здесь. Я стоп. Тула. Аккумулятор разрядился, ребят. Сейчас сперва сходим за речье, парень. Потом уже кайфовать будем в избушке. Туда. Молодец, Тулан. Если бы он поднялся, наверное, все-таки, может, и за мной пошел бы. Но он, видите, какой капкан он попал. Это реально капкан. За собакой. Он где-то в другом месте спустился на речку. Он там лаял на повороте. Может, по речке пришел и вот видите, как тут подниматься. Сейчас я не знаю сам, как буду подниматься там. Да? Рядом. Сходим. Гоняли тут. Широкие гусеницы. Двулыжные. Это снегоход. Так. Ладно. Ой. Сразу схожу. Там уже отдыхать. Потом накормлю его. Бездельника своего. Ну вот видите, как он, оказывается, в какой ситуации был. Я уже тоже что только не выдумываю про него, что он оставил. Ну, вот. Не было такого, чтобы, вот, скажем, собака с первой избы уходил. Не, если уйдет, все, он будет уходить. Вон. Не знаю, он сможет, нет, потом за мной идти. Ой. Я вам, смотрите, еле-еле. Вот это да. Сидеть дома такую погоду не сможет. Пойдет за мной. Опа. Лок, он верный. Ну тогда жди, я здесь обратно пойду. Приду. Меня не может. Надо все равно мне сходить, как бы там ни было. Что сможет, сходит. Нет, так, дождется. А мне капкан надо закрывать. Так что собака сейчас в тайге беспомощный вообще. Не может идти. Фу, бля. Ой. Через день второй вообще снег не будет держать. Хрен пойдешь на лыжах. Идет. Не отстает даже, между прочим. Вот он, болото. Все, ребят, это финиш.
Дальше не пойду. Дальше там делать нечего. Блин, каком снег. Тулан отстал. Я понимаю. Сейчас передохну. Фу. Ну тут только 3 капкана было. Закрыл. Здесь лисы не было, не трогал ничего. Привады целые и капканы не закрытые были. А со стороны избы на берегу там, короче, все закрыто уже. Тулан отстал, но здесь по прямой я быстрее шел. Ничего, отдохнет дома. Просто жалеть не надо его, честно говорю. Ему сейчас тяжело, я это понимаю, как и мне, и тоже нелегко. Но чем будкой лежать сутками в вольере, пусть так ходит, вон появился, пусть ходит и дома уже отдохнет. Он провалился, лежит. Далеко, не видно вам, наверное. Нагуляется сегодня. Еще полдороги он будет бежать за снегоходом, за мотособакой. Потом уже его в корыто возьму. В сани посажу. Волокуши. Потом не знаю, когда еще мы выйдем в тайгу с ним. Непонятно. В тайге делать больше нечего. В данный момент. Сейчас, если приедем, то уже рыбалка будет на жерлице. Порыбачим на жерлице. Сейчас дома я еще наловлю мелочь рыбы. На живца, чтобы, живцы. Ой, бедолага, блин. Вот в прошлом году, или когда это было, весь путь, целый день он шел так, целый день. Но он, короче, там кисель, как бы, стал как кисель. Он до такой степени, лох, давай. Лох. Волчара. Смотри, ленится он. Лох. Лох. Смотрите, как волк, блин. Вот это волчья кровь у него там. Морда, все похоже на волка. Волк волый. Мудень. Тола. Мудень. Устал. Зато поедем домой, будешь отдыхать. Пару дней он из будки не вылазит потом. Годно сетен. Тола. Вот так вот. Да. Оттепель нужен. Чтоб тепло было и снег уплотниться. Хочется вот по этому болоту там погонять на мотособаке. В начале апреля оно самое то будет. А пока реальность показываю. Как ходит собака, как я хожу, как мотособака может. Все вам показываю. Все, ребят, сейчас я разворачиваюсь и обратно на избу. Встретимся уже там, как мы будем гору штурмовать с Туланом. Потом будем отдыхать в избе и поедем обратно. Вот такой маленький поход у нас. С ночевкой другой день. Тула, пошли. Пойдем. Манам, говорит. Манам.
Давай, пойдем. Сейчас по своему следу легче тебе будет идти. На отгон даже выходит. Почти дошел. Ой-ой-ой. Спуск, конечно, тут. Не очень хороший. Заросло, блин, пройти невозможно. Вот это да, здесь вообще провалился глубоко. Крупа. Нижний слой крупа. Опа. Остается собаку ждать. Но в принципе сейчас я поднимусь, он по моей лыжне сейчас сможет подниматься. В следующий раз приедем, порыбачим. Сегодня некогда. Сегодня банный день, надо ехать. Пока не вижу его. Да, буксовал, конечно, он тут. Бедолага. Зная, что тут изба, а подниматься не может. До сих пор еще не появился. Так. Вообще, смотрите, какой берег стал. Я здесь в прошлый раз по тропинке за водой ходил. Вон, появился тулан. Придет. Ой, как палка достает. О! Ёпты. Лок, тула, лок. Сейчас можешь подниматься. Уверен. Лок. Лок, тула. Устал. А, бездельник. Лок, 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 лок. Лок где? Не ленись. Не такое проходили. Лок. О, ёпта. Нет. Лок, тула. Лок. Кай, кай, кай. Не смог. Лок, лок, кай, кай, кай. Кай, тула. Давай, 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 давай. Кай. Кай, тула, молодец. Давай, давай, давай. Ползком, но иди. Давай. Молодец, кай. Кай. Лок, лок, лок. Сможешь. О, блин. О, блин. Вообще капец. Здесь не знаю, сможет, нет. Каша полная. Полная каша. А? Давай, иди. Лок, лок. Ух. Вот это понимаю. Сходили капканы закрывать. Устал? Нормальный ход. Ну и все. Пришли. Так. Показываю неверующим. Вот пустой рюкзак. Ничего, никого я не поймал. Не хочу обманывать. Так. Все. Сейчас тулану суп сделаем. Организуем. И накормим. Сам чай попью еще.
пока не хочется. Фу. Метла добротная. Метла добротная, ребят. Фу. Сейчас ляжет. Он весь в этих катышках ледяных. Тла. В катышках весь. Вон он. Сколько у тебя висит там. Разберешься. Разберешься. Заходи сюда, предбанник. Отдыхай. Так. Все. Мы дома. Мы дома, ребят. Чайник поставлю. На печку нагреется. Момент дома. Грызет. Катышки ледяные у него там набралось. Весь сырой. Спотело. Сейчас, ребят, я тулану суп сперва приготовлю, накормлю его. Ну, где-то полчаса, наверное, в избе мы будем. Потом поедем. Время сейчас сколько, интересно. 10 часов 47 минут. Примерно, если 12 выедем, нормально будет. 12 выедем. За час тут газку. Надо измерить расстояние и за сколько там приедем. Примерно хотя бы. Вот. Вот такой поход. Куницы нету. Стороной ушла куница. Накормлю еще. Вон туда. На. Вперед, на. Еще и кутитен пуктен из. На. Все. Такой жидкий, консервом. В животе урчит тоже у него. Вот такой обед у него. Вкусный, хороший обед. Так, я тоже чай буду пить. Хорошо, что полторашку воды взял. Конечно, 3 литра, наверное, надо брать. 3 литра это самое то. Полторашки, если, скажем, посуду помыть, уже воды нету. Вот. А чтобы сходить за водой на речку, вы видите, какой берег у нас здесь. Берег, скажу вам, не очень хороший. Надо пологий, чтобы берег был. Вот. У некоторых избы стоят там такой пологий берег. Вот так нравится хорошо. А у нас вот крутой. И постоянно так было. Вот, пью розовый чай. Тоже он удобен. Не надо заваривать там. Вообще, мне это все устраивает.
Кашу я сейчас кушать не стану. В другой раз буду тестировать при вас, там покажу, расскажу, что внутри, как выглядит на вкус. А вот насчет перловки я вам сказал, что перловка привкус невкусный, честно говорю. Мясо, скажу вам, ну, я даже не заметил, присутствует или нет. Перловка, каша очень твердая. Такие куски вот я нагревал на сковороде, и они просто обжаривались, но не разваривали, не разлагалось там, ну как это сказать, ну не рассыпчато получалось. Бывает, кашу ты купишь, начнешь греть, и она начинает разваливаться там, или, скажем, ложкой там протыкаешь, и он разваливается. А у зеленца там перловка, он, блядь, каменная какая-то. Как котлета, она куски вот отломал, положил, и она золотистой корочкой становится, но не разламывается ни хрена. Можно сказать, даже и кусками так греешь и все. Обжариваешь, греешь и ешь. Нет, если не поменяют там что-то, ингредиенты, может что-то надо, но я больше брать не стану, честно говорю. Попробую вот это. А гречневая каша там была, а гречку я особо не люблю, не нравится. Вот рисовая мне нравится, и перловка, обожаю перловку, но, к сожалению, не у зеленица. Больше брать не стану. Лучше Йошкар-Олу взять, там у них пока нормально все вроде бы. Насчет каши, там гречневые брал и рисовые брал. Что-то зуб дает о себе знать. Интересно. А к зубному придется съездить. Ну да. Вот. В общем, с сухариками я пью чай. Отдыхаю. Где-то часик. И в путь. Включусь уже, как соберусь. В избе, как всегда, оставляю порядок, чистота. Печка погасла, там немножко угольки там чуть-чуть остались. Пошли туда. Спасибо, изба. Все, поедем обратно до следующих походов. Да? Пошли. Погуляли, отдохнули. Все здорово. Полностью не буду закрывать. Что-то плохо закрывается. Так, как-нибудь вот так сделаю еще. Все, сейчас станем на лыжи и газку. Да, Тулами? Да.
понимает. Лучше сидеть тут, скажи, да? Надоело бежать ему. Пока полностью не нагреется, как-то он неустойчиво работает. А потом, вот, скажем, пару километров проеду, все, проблем никаких нет. В общем, тулана я посадил. И сейчас уже поедем обратно. Еще где-нибудь включусь, где топливо закончится. Или же, возможно, даже и дома. Расскажу, какой расход и все остальное. А сейчас мы поехали. Вот полторашка поцеловал. Вот так вот. Ладно. Смотрите, как-то интересно работает. Этого мы сейчас против ветра будем ехать. Сиди. Следы выдры, между прочим. Вон он узкоглазый стоит. В общем, полдорогу, полпути проехали. Немножко пусть подостынет. Чуть-чуть дам отдохнуть двигатели. Ложится, наверное, думает. Самое главное, так выбрал. Ну, вот здесь бураница, вот так, смотрите, бураница. И как будто вот кармашек. Вот. Чтобы никому не мешать, я остановился. И самое главное, ребят, смотрите, остановился, переход лосей тут. Вот видите, лоси прошли. Следы лосей. Не один, не два, даже 3 или 4 штуки тут прошли. Да, Тулами? Вот следы. Старые, конечно, правда. Тут даже вон, даже и не видно. Случайно, я думал, кто-то человек заходил. Бывает, там местами заходят там. Вот такие дела. Снег немножко даже, ребят, чуть-чуть такая погода, наверное, даже -2 от силы. Такое ощущение, вот-вот начнет таять. Вот, пожалуйста, здесь опять уже лед. Очень много льда. Я показывал на втором канале, что вот здесь вот такое, как бы, собирается лед очень сильно. Прям набирается, и под платформой вот здесь там гора льда. И просто так снять не получится. -20-30 градусов. Скажем, если вдруг заходите там двигатель снять, но нет, не получится у вас. Цепь немножко затянул. Все нормально, чики-пуки. Все хорошо. За эту поездку ничего не ослабилось. Получится примерно 30 километров. Ну, от силы 29. Грубо говоря, 29. Вот. Следующий раз, уже следующее включение будет дома. Надеюсь, хватит топлива. Там я уже точно озвучу, ребят, вам. Все как есть. Редуктор теплый. Не горячий, а теплый. Ну, скажу вам по градусу, я не знаю. Может 40. Даже 45. Если вот у человека 36,6, то, ну, конечно, намного горячее. До 50 примерно. Вот Тулан лег. Еще 5 минут перекуры. Приедем. Ох, выхлоп вода горячий. Двигатель интересно. Не шипит вон. Не шипит ничего. Тает лед.
но не шипит. Туда можно еще загрузить вещи. Он легко влезает, и можно туда еще рыболовный ящик или что-нибудь, канистру взять. Загрузиться можно. Вот. А сани вообще идеально идут, катятся, не скидывая. Вообще идеально, все четко получилось. Всем рекомендую трубу вот ставить, как я поставил. Вот газовую трубу. Кому интересно, там посмотрите на Будни Олега канале. Как все это я делал. Как дышло делал, как полозья делал, там ставил. Здесь вот тоже вот проволоку поставил, тоже не скидывает ничего, хорошо идет сейчас. Все четко. Так. Ну вот, ребят, наш паровозик уже в гараже. Сейчас так встал. Здесь я буду сперва залью полторашку, и потом сколько влезет, я потом озвучу, ребят, сколько потратил за эту поездку. Корыто все там отсоединю. Блин, так быстро все это делается, ребят. Ну вот, 6 секунд. Все. Вы отсоединили, загрузили машину и поехали. За 2 минуты можно там разобрать, собрать. Вот. Ладно, сейчас давай заправим. Мне самому интересно. Просто прошлые поездки что-то много бензина потратил. А в этой поездке у меня без бумаги фильтр. И, как сказать, утеплил. Говорят, из-за фильтра там тоже топливо много жрет. Посмотрим, сколько потратил. В общем, залил я полторашку. Вон там на донышке вот столько осталось. И еще, наверное, буквально, ну я не знаю, там чуть-чуть. Буквально. Да там уже некуда уже добавлять. Ну, грубо говоря, литр 600 ушел на 29 километров. Расход, как и чуть ранее было, ребят, было литр 800 на 30 километров. Сегодня литр 600 на 29 километров. Чуть-чуть буксовал, в основном налегке, с 2 корытами, и по накатанной дороге ездил. По экономии просто обалденно экономично. Не спеша едет. Как доехали в избу, с избы домой также приехали. Все четко, некуда спешить. Там дорога неровная, не разгонишься. А на поле, на болотах, конечно же, скорость нужна. Вот. Ну, грубо говоря, 29 километров, литр 600. Вот такой расход. Это я честный расход озвучил, не обманываю, не хочу никого обманывать. Чтоб знали, Лифан 8 лошадей вообще экономичный двигатель. Вот. А по целине сами видели, как он едет. Да ни хрена не едет. Так что будем кататься по готовой дороге и по насту, по льду, только не по снегу, по глубокому снегу. Думаю, сантиметров 10, если вот, скажем, свежий снег выпадет, первые до 20 сантиметров, он, думаю, будет ехать, пока будет зацепление об землю. А вот сейчас как 60-70 сантиметров и там внизу каша, он просто буксует, ну не может, что поделаешь. Он не виноват. Это природа такой снег дала нам в этом году. И он любит готовую дорогу, где дальше будем кататься и снимать вам в дальнейшем фильмы. Так что смотрите дальше, как все будет происходить. Ждите новые фильмы. Вот такой поход сегодняшний был у нас. По нулям.
Ничего не поймали, в капкан никто не залетел. Ну и все равно, самое главное, мы приехали. Все хорошо. Все, пока, давайте, ребят, ждите новые фильмы. Да тут уже чуть-чуть только влезет. Чуть-чуть. У меня ниже красной полоски было топливо. Литр 600. Все. Это 100% так и есть. По экономии просто здорово. Значит, ребят, воздушный фильтр был виноват. Прошлые походы на 10 километров у меня литр 700 ушло бензина. На 10 километров. Сегодня 30 километров почти проехал, литр 600. Вот вам и разница. Топливный фильтр рекомендую всем убирать. Ой, не топливный, а воздушный фильтр. Путаю, ребят. Воздушный фильтр. Воздушный фильтр там надо убрать. Вот. Я что-то перепутал с топливным фильтром. Ну все, ребят, пока-пока.